Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі. Романа Григоровича Світан, куховник запасу Збройних Сил України, військовий льотчик-інструктор Романа Григоровичу, рада бачити. Дякую, що долучилися. Вітаю вас. Бажаю всім здоров'я. Традиційно наших глядачів закликаю підтримувати це важливе відео своєю вподобайкою, своїм поширенням, коментарем. І от Романа Григоровичу хочу почати з повідомлень Американського інституту дослідження війни. Вони говорять про те, що російські сили нещодавно захопили обмежені позиції на північ від Авдіївки, але Збройні сили України контратакували та повернули деякі із цих втрачених позицій. Як ви оцінюєте ситуацію станом наразі, яка в районі Авдіївки? Ну, две тяжелых, у нас два тяжелых плацдарма, я бы так сказал, и они будут в таком состоянии, э, в остаток, то есть до полной победы э, Украины, украинских войск над российскими, эти два плацдарма будут тяжелыми. Район Донецка и район Бахмута. Э, направление на Часовьяр со стороны Бахмута и дальше будут пытаться россияне двигаться на Краматор, Дружковку, Константиновку, Славянск и район Донецка, то есть это Авдеевское, Маринское направление с общим направлением на запад в сторону Очеретина, Карловки, Курахова. И вот Авдеевское направление, это направление в сторону Очеретина, на данный момент на Очеретина и Карлов. И те оппозиционные бои, о которых мы сейчас говорим и видим, по крайней мере, они будут продолжаться, ну, вот столько, сколько будет идти боевые действия вот на этих двух площадках будут продолжаться. Позиционно это имеется в виду, когда в позиции переходят из рук в руки, ну, по, допустим, по расстоянию где-то полтора до полутора-двух километров. То есть действия одной стороны а наступательные приводят, может быть, к отступлению второй стороны. Дальше на контратаке идет обратное движение, контратака теряет наступающая сторона свои позиции. И вот в таком режиме будут, будет двигаться фронт вот на этих двух площадках да, очень длительное время. Поэтому ничего необычного, так сказать, в такого рода действиях, естественно, нет. Это никакие наступательные или контрнаступательные большие действия стратегические. Это вот тактические, тактически выполняемая задача. Она очень тяжелая. В некоторые позиции мы возвращаем с очень большими боями, с большими потерями иногда. И здесь надо просто смотреть на целесообразность такого рода действий. Но когда они проходят, значит, было принято решение, допустим, вернуть для лучших оборонительных, потому что у нас не может быть сейчас, допустим, каких-то наступательных плацдармов, для лучших оборонительных позиций на, на этих направлениях будут предприниматься в том числе и контрнаступательные действия и положительные, то есть положительной динамикой, как вот это то, то о чем мы сейчас говорим в районе Авдеевки, то есть направление в сторону очередей. Романа Гриворовича, є такой оглядач в, власне, німецькому більді Юліан Рьопка, який якраз Коментує ситуацію на фронті, так от він пише про те, що Росія на часі яр там наступальні дії веде тактикою подвійного удару. Ви погоджуєтеся із такою оцінкою? Ну діло в тому, що не є одної тактики. Тобто Росіяні намагаються компілювати різні, тобто різні механізми виконання бойових дій. Причому напрямую зависить починаючи від погоди. и заканчивая теми средствами поражения, которые им приданы для выполнения боевых задач. Вот в последнее время мы видим участие очень большого количества техники, которая зимой стояла. Так это погода, то есть зимой в основном влажный грунт не давал возможности двигаться технике, сейчас грунт подсох, и они выводят технику. Естественно, механизмы выполнения боевых задач уже другие. Допустим, сейчас Сейчас россияне в районе Часовьяра перешли на массовое использование авиации, то есть, скорее всего, есть определенный недостаток у нас зенитно-ракетных ракетных комплексов, плотность ПВО недостаточная вдоль линии фронта, и россияне непосредственно начинают работать по тому же Часовьяру и корректируемыми авиабомбами, ракетами, воздух-земля, то есть подошли ближе километров до 20, наверное, до к линии фронта и уже авиация используется напрямую. Потому механизмов много и они будут однозначно использовать россияне, еще раз повторюсь, в зависимости от погодных условий и заканчивая теми средствами поражения, которые им передадутся. Росіяни продовжують використовувати каби по Харкову о 15-й годині, 9 квітня. Мер Харкова Терехов сказав про те, що два прильоти були по центральній частині міста. Попередньо каби. Інформація про постраждалих вже була о 15-й 22. На, на той момент на 15 двадцять було троє постраждалих. Ми бачимо, що активно ворог зараз використовує каби, шахеди по Харкову, але так само задіює і інформаційну зброю. Стосовно информативную зброї, власне, наскільки багато таких інформаційних видів за вашу оцінкою, що стосується Харкова зараз з'явилося в нашому мудиному просторі. Прошу. Задача стоит у россиян навести страх, так сказать, на украинцев и нашли болевую точку допустим, тот же Харьков, Харьковчан, так как он расположен недалеко от линии фронта, на нее очень легко россиянам давить, пока мы не создадим достаточное количество противодействия этому давлению. Естественно, подключив авиацию, в основном авиационные средства, то есть средства дальнего поражения, они могут использовать те же КАБы, ракеты, те же С-300. Включили еще механизм информационной борьбы. Для чего? Для того, чтобы накалить обстановку, надавить на все украинское общество. Это давление не только на Харьков. Это давление на все украинское общество с задачей сейчас попытаться просунуть, пропихнуть вариант заморозки боевых действий. Сейчас у россиян большая проблема. Они сейчас переходят в режим накопления. Им надо заморозить боевые действия, так как накопление ⁇ это как раз боевые действия к этому не ведут, потому что им приходится расходовать все силы, средства, которые они сейчас производят в основном с колес, и они ничего накопить не могут. У них по некоторым позициям пустые склады, допустим, по тем же, по тем же боеприпасам. Потому вот такой механизм сейчас найден у россиян. Включены все утюги, говорящие со всех сторон, мы сейчас это слышим, нас принуждают заморозить боевые действия. Один из механизмов это как раз действия по Харькову и подкрепленные информационными вбросами, информационной войной, так называемой э, пуганием харьковчан, что на них сейчас наступать будут э, непонятно, правда, кто. С Сахалина э, не, некому просто наступать, -то. -то. есть сухопутных операций в районе Харькова в ближайшее время э, некому вести. Э, российская армия практически вся увязла в боях на линии фронта. И вот как раз для того, чтобы, даже для того, чтобы вывести там, допустим, пару сотен тысяч э, российских войск из оккупированной Украины развернуть их в районе, допустим, того же Харькова, даже просто для обороны того же Белгорода. россиянам надо опять же замораживание боевых действий, потому здесь вот такая комплексная, комплексная ипсо информационно-психологическая спецоперация, но она дополняется, конечно, болевыми, очень ощутимыми болевыми ударами. Почему ее сейчас принимается решение э, в, решать кардинально вопрос по Харькову. То есть разворачивать многослонированную систему ПВО в районе Харькова, но для этого надо отодвинуть линию БО соприкосновения в сторону Белгорода, километров на 50, где-то где -то, где -то так, хотя бы, чтобы километров 70-80 э, не смогли россияне сбрасывать те же КАБы до Харькова. Потому здесь такой комплексный подход, Вопрос в механизмах, то есть, есть ли у нас достаточное количество сил и средств, но проведенные ставки, скорее всего, будут направлены на поиск этих сил и средств. Ну, в попередній нашій розмові ви зокрема детально пояснювали, яким чином і де можна знайти патріоти для України, як швидко вони можуть бути доправлені на нашу територію. Власне, щоб не повторюватися, наших глядачів закликають подивитися цей випуск. Романа Григоровичу State звернуло увагу на російські танки, на яких помітило новий комплекс РЕП. Він має вісім антенн, кожна з яких відповідає за свій круговий сектор. Це якась новація? Ну, это, это попытка, они креативят везде и во всем. То есть это попытка, допустим, прикрыть танки системами радиоэлектронной борьбы. Для чего? Для того, чтобы обезопасить их от дронов. В основном это вот противодронные системы. Это, так как одна из основных задач, то есть либо отрезать связь у дрона, допустим, с оператором, либо перевести его в какой-то другой режим, в тот же управляемый. Поэтому одна из попыток. Но дело в том, что от снаряда, естественно, это, этот механизм не защитит, потому, допустим, дроновая защита, она может быть, пока не запустятся наши системы, они запускаются сейчас с системы с так называемым машинным зрением или машинной памятью. Это когда уже дрон не будет связан с оператором на последних этапах захода на цель, и тогда эта система радиоэлектронной борьбы будет просто лишний, лишним довеском к фотографии самого танка, который различать будет дрон. То есть вот на, на, по этой пути сейчас идут наши разработчики. И подумают, я думаю, вся это, все эти мангалы и системы э, РЭП, они просто кан, канут в лету, когда россияне поймут, что они не действуют на э, в, дроны с зачатками искусственного интеллекта. до речі, що із нашими засобами радіоелектронної боротьби, наскільки ми вже в паритеті з росіянами, тому що наприкінці минулого року на це звертало увагу багато військових аналітиків, що ну власне, от в системах радіоелектронної боротьби Росіяни випереджають однозначно. Ані десять літ війни готові з -го года. То есть Мінськ, 1 мін з два Порошенко, Смеркель, які дали можливість росіянам. подготовиться к ведению боевых действий по, по разным э, направлениям, начиная от авиационной, ракетной, заканчивая радиотехникой. То есть системы РЭП у россиян ну, несколько десятков э, систем, причем с модификациями. Потому э, они действительно ушли вперед от нас, мы их догоняем, э, посем задних называется. Но тем не менее есть уже положительная динамика и у нас. То есть э, система радиоэлектронной борьбы, которая используется нашими войсками, они есть э, промышленные, есть произведенные частными компаниями, иногда даже частники впереди успевают, впереди промышленности откреативить по некоторым направлениям тоже неплохо используется. Но однозначно надо эту, эту эту тему ставить во главу угла. Об этом неоднократно говорили наши генералы, то есть доводить до уровня ну глобальной системы радиоэлектронной борьбы, особенно в районе линии фронта на глубину где-то километров до 30, нам надо прикрывать наши войска до 30, до 40 от систем противника, которыми он ведет, вернее может нанести поражение, от тех же беспилотников и PV дронов и беспилотников в дальних до 40 километров. То есть это, это целый комплекс мероприятий, а линия фронта очень большая, 1200 километров сейчас, а реально ее надо еще продолжать вдоль границы еще плюсом километров 700, то есть грубо от Харькова и тянуть туда до Сум, до Чернигова, потому э, в, здесь непочатый край работы. Я думаю, догоним с помощью наших партнеров, особенно с помощью наших партнеров, нам сейчас тоже хорошо помогают, особенно европейские страны. Сьогодні вночі був атакований невідомими безпілотниками 711-й авіаційний ремонтний завод у Борисоглівську. Відомо, що долетіло щонайменше два дрони. Ну, от що цікаво, зараз все більше подробиць з'являється, що виявляється це уражене підприємство, воно не займалося. Ремонтом літаків і гвинтокрилів його профіль був керовані ракети класу повітря повітря, повітря Земля, наземні засоби зв'язку, система радіотехнічного забезпечення польотів. Романа Грогоровичу, як прокоментуєте ну, головне управління розвідки, скоріше всього, тому що ісходять із э, э, прозводственних мощностей цього завода. Это военный объект в чистом виде, потому, скорее всего, работало Главное управление разведки беспилотниками. Есть информация о том, что выведены некоторые технологические цепочки производства, ремонта систем управления ракет. В основном это система управления именно ракетным вооружением. Это ракеты Р-27, ракета Р-73, старые советские ракеты, которые еще стоят на вооружении ракета Х-22, вот этот завод их модернизировал, Х-22, Х-55, до уровня Х-555 и Х-32, то есть эм, довольно-таки серьезное предприятие именно военные и потому, понятно, интерес нашей разведки к выполнению боевой задачи. Она была выполнена, ну, по крайней мере, начало выполнения не положено. Цікава інформація з'явилася, публікує її російська служба BBC та видання «Медуза», яке визнана іноагентом про пуск важкої ракети носія Ангара А 5 Цей пуск мав відбутися сьогодні, 9 квітня. Проте був скасований в останній момент. Старт пише видання приблизно за дві хвилини до запланованого часу. Що стало причиною? Спочатку не повідомляли, але згодом в Роскосмосі заявили, що. пуск ангары скасували через сбий системы наддуву бака окислювача центрального блоку. Поясніть, будь ласка, що відбувається? с Ангарой они долго возятся, как и с Ярсом в свое время возились, то есть с ракетами у них не получается. Что бы там россияне не говорили, но ракеты, особенно большой дальности, у них работают ну, тяжело, пока они поставят их в промышленное производство доводятся очень долго. То есть технологии утрачены еще Советского Союза, восстановить они их не могут. А потому вот такие эксцессы, если так можно сказать, технологические, именно технологические, они однозначно случаются, и некоторые ракеты им приходится даже доводить на поле боя, как вот тот же «Циклон», мы же тоже это прекрасно видели, то есть вроде бы как ракету, которую уже должны были давно поставить на болевое дежурство, ну, как, как минимум о ней отчитаться, а до сих пор э, они доводят их, э, в ее в режиме полевых испытаний. Та же, та же проблема технологическая и у Ангары. Э, я думаю, мы, э, в, так сказать, э, долго еще о ней слышать не будем, как о ракете, которая стала на боевое дежурство. Но разрабатывать они однозначно будут, это то, что надо и нам делать. Нам надо разрабатывать такие же ракеты на дальности примерно до 12 тысяч километров. У нас есть эти мощности, есть инженерно-технический состав, который в свое время тоже с производил. Поэтому, я думаю, есть смысл тоже работать на такого рода темы. Британське міноборони в своєму свіжому звіті звертає увагу на те, що через санкції і поспіх у виробництві в Росії виникли проблеми із ракетами Х-101 і Х-102. Власне ці ракети Росіяни використовують для атак по українських об'єктах енергетики. І от британське міноборони звертає увагу на світлини, які в відкритих зараз джерелах датовані 31 березня. Там видно уламки ракети, що впали в полі у Сарат області на півдні Росії, і от британські аналітики припускають, що власне це Х-101 і Х-102, і якраз через те, що фактично ну, там випущені з коліс, вони неефективні. Як ви прокоментуєте таку оцінку, і як багато у Росії зараз таких от бракованих ракет може бути, які падатимуть безпосередньо на її території? Всі нові ракети Росія, всі. которые они вот за последние 10 лет поставили на крыло, если можно так сказать, с авиационной терминологией. И все модифицированные старые ракеты, еще советского производства, но с новыми модификациями, они все используют элементную базу не российскую, то есть привлеченную, закупленную, привлеченную. В основном это европейские или американские компании, иногда азиатские, то есть уровень Тайваня, Китая – и так далее. То есть это не элементная база российская. Потому, когда срабатывают санкционные, иногда некоторые механизмы, россиянам приходится элементную базу заменять на более, то есть на менее качественную, разного уровня, на менее качественную. естественно это влияет на выполнение боевой задачи, боевой задачи самой ракеты и, и, конечно, падают, и падают. Ну Исходя из того количества, ну, когда видно, допустим, сколько самолетов взлетает, сколько ракет должны бы они выпустить, и этих ракет просто не видно. Понятно, что минимум процентов 10-15 у российских ракет падает либо при сбросе, то есть при пуске идет сброс с самолетов, допустим, Ту-95, не запускается двигатель, либо ракета не ложится. На, на, на поток очень много таких механизмов. Падают эти ракеты в основном Каспийское море, а те ракеты, которые все-таки запускаются, идут, но не доходят, падают, естественно, на российской или на украинской территории. Причем без внешнего воздействия, то есть из-за технологических недостатков. И это будет продолжаться до тех пор, пока будут сохраняться санкции, либо пока будет увеличиваться санкционное давление. Практически ну, половина российских, российской ракеты новой, она состоит из зарубежных запчастей. Половина ракеты. Потому, естественно, над этим надо работать уже нашим, нашим центром, которые отвечают за эту санкционную политику или, по крайней мере, запрашивают наших партнеров на ужесточение санкций. Если ввести стопроцентные санкции, чтобы ни одна, так сказать, микросхема не проскочила, у России просто не будет ракет. Останутся х старые, старые советские, и э, часть ракет, которые еще лежит на складах, которые придется их, им поднимать. А новых ракет они просто не сделают. Я правильно понимаю, что мова идет про санкции, которые не только против России будут запроваживаться, але и против тех, кто помогает России обходить эти санкции? Для того, чтобы запустить эти санкции на полную мощность, надо объявить российское государство государством, спонсирующим терроризм. И вторичные санкции, так называемые. Вот только тогда в этом случае можно говорить о попытках, допустим, стопроцентной такого липрозория санкционного для России. Вот, а пока не будет объявлена Россия, Российская Федерация государством спонсирующим терроризм, эти вторичные санкции, они на полную мощность не включатся, останутся, все равно останутся какие-то серые схемы. Все, что нельзя купить за большие деньги, россияне покупают за очень большие деньги, потому здесь очень важно именно определение статуса Российской Федерации террористического статуса. Ну, естественно, мощных вторичных санкций, которые накладывать нужно будет уже на производителей, включая и себя самих любимых американцев, европейцев и азиатов. Щодо іранських балістичних ракет була буквально минулого тижня інформація про те, що розмови про те, що Росія просить ці балістичні ракети, але поки що факту передачі зафіксовано не було. Скажіть, будь ласка, чи передаватиме Іран, чи зважиться передати Іран Росії балістичні ракети? Це все буде залежати від американців, тобто від американської політики. На Іран можуть надавати только американці. разными механизмами, в том числе и санкционными, в том числе и некоторыми военными на территории Ближнего Востока, то есть и вот пока американцы будут удерживать Иран от такого шага, иранцы не передадут россиянам ракеты. Но как только это давление ослаблит, либо иранцы поймут, что за, за передачу ракеты им то, то, что им, допустим, сделают, они переживут, ракеты сразу пойдут на Россию. Поэтому здесь вот вопрос чисто в наших партнерах. Американские, то есть американское давление и только оно. Ну что ж, будем следить за ростом компьютера, Роман Игорьевич, еще раз дякую вам, что нашли час на возможность долучиться до этого стрима. Бережите себя и до наступной встречи. До свидания.